Константин Лоза. Встречаем. Всем добрый вечер. Хотелось бы сказать пару слов. Я здесь очень давно не был, ну как, с прошлого года. И как-то много народу, даже как-то волнительно, но уже я привык. Вот, ладно. В общем, все, кто давно меня помнит, ну, обычно знают, что я прихожу с гитарой, но сегодня я со стихами. Не зашло? Просто без песен, стихи. Вот я как-то замечаю, вот я в том году приходил, первый раз зимой, тоже было много народу. Летом я приходил, было народу мало. Это какая-то зимняя атмосфера здесь намечается, по-моему. Поэтому зима и ночь, и светят фонари, и в старом парке еле засыпают. Тянутся вдаль игривые огни, свои дыхания в одно они сливают. И снег блестит искрами тишины, и бьют полночь грачи на небосводе. И дым густой с озябших смольных крыш, из труб холодных облаком исходит. Подернут сном дремучий великан, кое-где фонарь в дворах мерцает. Пустеет некогда заполненный бульвар, и пес паршивый где-то горько лает. И в отголосках судорожной ночи я внемлю лишь пустым колоколам, и ветром сумерек теперь навек простужен, теку по улицам, как ток по проводам. Это стихотворение называется «Свобода». В кривых проемах старых окон, в тени сутулых хриплых стен, обрел навечно утешение, попал навеки в скользкий плен. Под звон церквей в кустах терновных, под пение летящих журавлей, внутри себя ищу свободу, чтоб захлебнуться насмерть. И крик свечей, дурман гнилой осины, и грация поваленных крестов меня уводят в поле сновидений, на перепутье стоптанных дорог. Ну и последнее стихотворение. Любовная немного лирика, но как немного, много. Я сидел у окна, ты была молчалива. Падал скверно панический свет, и снежинки летали лениво, и вся улица будто в заре. Ты смотрела все время на стены без обоев, полы без ковров, на холодные синие вены под манжетом своих рукавов. Я сидел у окна, ты была молчалива. И лишь музыки легкий аккорд тихо плел из скользящих веревок паутину для нот пауков. Словом боялся обмолвиться робко и смотрел на тебя в полутьме. Только стрелки часов нам шептали упорно, не давая прийти тишине. Я сидел у окна, ты все так же молчала и смотрел устало на снег. Я смотрел на тебя и на бледные щеки, и на тени опущенных век. Все. Спасибо.